Всем привет! Всех витаю на своем канале. Я уже в родном городе, в городе Днепр. Вчера поздно очень приехали, где-то в 11 часов вечера. Пока сумки все вынесла, пока сумки не разбирала, вечером уже сегодня утром проснулась. Заехала на мойку, выгрузила чемодан, разобрала чемодан, бросила вещи стираться и приехала на мойку, потому что Алиса просто <laughs> была грязная, страшно. Ну, представьте, через всю Украину проехать, конечно, машина грязная, плюс такая э, погодная погода, <laughs> плюс такие погодные условия, что, конечно, нужно было мыть. Смотрите, какой лед, я сейчас вам покажу. Я еле помыла и у меня руки закоченели, хорошо в перчатке. Я еще в шубе, на встречу с Вадимом договорились. Еду, взяла там подарочки и кое-что, что он у меня заказывал там купить. Посмотрите, какой лед. Вот это я мою с пистолетом под давлением воду, и меня вот так вот ноги разъезжаются. Но ну, зато машина красивая, все классно. Вот. чистенькая Ну, лед. У нас минус 5 сейчас в Днепре. Солнечно, но мороз. О, красотка вообще сияет и с воском, и всем на свете. Помылась и в путь дорогу. К Вадиму навстречу. Летим. Вадим уже злый на меня. Ну что ты на меня злишься? Работает. Ну я не увидела. Дай машина? Дай, ты, дай камеру. Всем привет. Привет. Глянь, ты дай машина? Да. Я, у меня нет денег на карте. Я говорю, у, паркомат есть, запаркуй машину. Вот машина. Еще одно место. Паркомат. Глянь, ты куда она поперлась. Ты не, не увидела, ты не посмотрела. Я не посмотрела направо. Привет. Привет соскучилась за тобой. Как тебе мой лук? Красивый. Спасибо. Это костюм Вовк бренд, девочки. Кто будет спрашивать, это новая коллекция. <laughs> Думаешь, буду спрашивать? Ну да. Вовк. Вовк. Трикотажный костюмчик такой. А это шуба это новая. Да. Ну чего? Mm, да, класс, супер нормально? Супер, расскажу. Ну, не супер. Ты мне не веришь? Ну, верю. Вот Твое мнение вообще супер. по стилю авторитетно. Да, я икона стиля. Ну, да. Нет. В штанах слабасных. В этих. Да. В вот. У меня еще кожаные перчатки. Давай, давай пошли платить холодно Пошли. Вот. Вот, сумочка. Ну что? Супер. Ну, я считаю, хорошо. Главное, что ты в шапке, когда 0 градусов, а на горе это Да. Ну ты вообще странная. Ты представляешь, я была в часах. Подожди, подожди. Солнце. Люди, посмотрите. И ты ще будешь сказать, что там кто-то не прав. Солнце. Я не говорила, что кто-то не прав. 0 грамм. Да. Гра... Ладно, минус 1. Да. Возьмем так. Похибку. Гляньте на неї. Шуба, там теплі, штани. Термобельо, валенки. <су> валенки. Шу... Ну, шуба, ладно, херня, она не греет ничего. Ну, термобельо у меня. И шапка. А там. перчатки. А там да. наушники и вообще. И белье термо, ты, и все. Ты шапку? И голая. Подожди. Я была по под... термобелью Ты гола. высказалась, все. Ты шапку носишь с ранней осени до глубокой весны. Да. Кого хера ты поперлась на гору без шапки, я не знаю. Я, я сейчас объясню. Я еще в Днепре продумалась. Я увидела фотографию в Инстаграме. Девочка в этом комбинезоне в ушках и в белых перчатках стоит напротив колеса обозрения в Буковеле. И я думаю, классный образ. Я купила костюм, купила перчатки. Составила лук такой, чтобы сделать такую фотографию. Но никто не мог предположить, что там на горе Будет просто жесть, потому что мы были в Буковеле на горе, такого не было. Было относительно как внизу, как не было сумку, порыва Почему в сумку не взять шапку? Ты же понимаешь, ну, выходили, де, девочка сфот, девочка может я скинула что-то, да. девочка может ну, что-то сняла, Ну я тоже шапку скинулась на снегоходе, сфоткалась там на высоте. Нет, ты перлась, я видел, ты перлась я пешком да, куда-то там, да, без ничего. Да. Как? Ну, на будет, машине, не засунула не сюда. сюда шапку, шарф, что еще, все. Одела, э, пошла, сняла, сфоткалась, засунула обратно. Паркуйся. Вот это я бы с тобой такую фотографию не сделала. Нет, ну что, сделала. Ну, я к не приду. Как? Ты в шапке с ранней осени ну да, до глубокой я весны. да, я Мы идем на рыбалку, Юля в шапке. И уже весна, боже, я в худе, она в шапке сидит. Да. Это правда. Это ну правда. ничего. Ну, она заболела? Нет, слава богу. Ну, вот иммунитет хороший. Получается, пятый или шестой день, у меня ни горло, ничего, не ни насморк. Ну, все, нет, Реально пронесло. все пронесло. Это большой урок, да. Все. да. Просто я во-первых, э, да, одеты мы были совершенно не по погоде, что я, что Вова ну, не по месту, не по погоде. Нужно одевать лыжные костюмы, э, непроницаемые курточки, э, ботинки, штаны, чтобы не штаны специальные. Ничего. Просто костюмы лыжные покупать себе, как бы в них лазить по горам в такую именно погоду. Я в с Кевином гуляю в штанах таких, да. не продуваемых. Да. А вот это как бы шубка, это вот по городу. Я машина села, с машины вышла в кафе и все. Ну там конечно, это капец. И Аво а во ты... мне говорит, а я думала у тебя под комбинезоном еще комплект типа твой термобилья. термобелья под этим. Я говорю нет, я была голая. Такой... Хрен что с тобой? Тупо голая, Это белье, термобелье, комбинезон. Не, на фотки прекрасно, шикарно. Но фотография шикарная, супер, прекрасная, офигенная. Я фотка. хочу, чтобы ее куда-то на обложку журнала разместили. Я окей. Ну, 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 а что? Я только пожертвовала. Может кто-то работает в журнале? Разместите его. Воку, пожалуйста, свяжитесь. Ну, красивая фотография. Не, фотка красивая, но это ж не значит, что та девочка на фотке так ходила. Ну пришлось выбирать красоту. Она уже пальто сняла, че какой-то лыжный костюм. Сняла, сфоткалась, одела. Ну да, я одела. Сто процентов. Ну, я я да... когда сняла шубу на горе, этот инструктор, вы в певне? Он так смотрит. Я говорю: да, быстро! Фоткайте! Пять фотки. Фотки реально классные, супер. Но это ж. Давай, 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 давай. Мы начали с Вадимом посетить заведение, называется Реберни напротив оперного театра. О, красиво украсили по-новогоднему. Трендово банты. Тренд этой зимы. Мне какие-то не нравятся странно. Oh, а, спасибо. почему? Uh -huh. я спрашивал, нравится мне. тебе? не нравится? И мне не нравится совершенно. Да, Это устрицы. Обману. Устрицы, наверное. Да, раки, устрицы. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. А в а, Не, я не, не А вот сколько. Та никого не мадей, че есть? Там на верху так Да? Там вище сторона. Ага. Да, есть. столик на веранде. Тут есть еще второй этаж. Ага. И музыка, кричит во всю Авторское право, ребята, если что буду перекрикувати. Дякуємо. Ну таке, конечно. Ужас. Отвратительно. Мне не нравится. Да не, я не хочу так проводить время свое. А что, только один вот этот столик и все? А я тоже тут хочу. А что они не могут нас здесь посадить? А здесь. Ну а во сколько забронировано? Ну мы на сколько? На час? Если нет, пошли в другое заведение. Прямо. Социклин сошелся. Тем более здесь ребра так себе. Не супер-пупер. Не супер-пупер. Ну да, давай спасибо. Как бы не, придумали. один только столик Если свободный вот тут. Вот. Конечно. Ну, пойдем куда-то в другое место. Пойдем пешочком, не будем же за машиной возвращаться, да? У -у -у. О, сирена. Ой, там нет ни сирен, Вадим, ничего нету. Тишина, тишь да гладь вообще, красота. Не комендантского а часа в Закарпатье. О, сейчас кое-что расскажу. Турманы, не можем найти место, где посидеть, покушать, да, пообщаться. Сцены так. Это это фан? Да. <реклама> веселенькая. Нам все не так, мы за с Вадимом. Очень много людей. Воскресенье. Вот. И мы не понимаем, что мы хотим. вытяжка была плоха? Ужасно. Мне кажется, у меня мы зашли на секунду, а я это. Ты слышишь, Мишаля, я меня? Неа Жаль. Ну, да потому что на улице. Холодно здесь. Холодно, да. минус пять на улице. Да Смотри. какие минус пять? Минус пять показывала мне меня. Ну, уже ночью. Сейчас плюс один чиновник. Я машину помыла еще перед встречей с тобой. Мне даже без шапки хорошо, но жарко. Что Ой, не жарко, не легко. Одень капюшон. Я не хочу. Одень. Но мне нормально. Чтоб голову но не, не продула? Я не на горе. Заполни. Ставы свои 5 копеек даже на 5, а такие хорошие Хорошая, такой хороший такой железную такой металлическую десятку сейчас давала она такая огромная ставишь не смог сдержаться сразу сразу прям при встрече нии как ты что ты Я как доехала о шапки давай наш петра да да ты злился когда смотрел да реально да Скоро открою колено, буду делать все равно. Ты не первый, кто мне это. Говорит. Там Вова на очереди. Так что за Вовой. Я знаю, больше А, ну это да, инсайдов больше у тебя про меня. Давайте, давайте, будем мне рейтинг делать. Мне нравится. Такая идея. Какая разница За спиной кисы Ну что, идем, идем, ничего не А где еще итальянскую доску Бляха, сейчас до центра Ну, все, уже мы дошли до него. Идеисты. Франсуа. Ну, не закрыть. Смотри, Какая красивая шуба у женщины. Да? Красивая. Красивая шуба. Да, соболя. Соболина. Ну, это сейчас не актуально. Я против натурального меха вообще. Ну, я считаю, это неуместно. Старая У кого-то ну да, покупал. но сейчас, в нынешнее современное Покупать время, в 2025 году, как бы натуральная шуба, я... Нет, я не рассматриваю. Да, это красиво, но это... Ну, Мне кажется, так вот, знаешь, это антитренд. Так смотреть, когда же вот, Да, да, ну, да. Шутки, да. такая вся в норке длинной. Угу. Как... Молодежь, по крайней мере, точно глянет на тебя. Ну, да, это не, не современно, не молодежь. молодежь, я, но, я но я не вот понимаю, у меня. А ну что, да. пошли уже куда-то, я уже устала, ну, уже невозможно. Зима. Я Барбер не хочу. Ну там ничего нет, Макдональдс. Столовая в <свят> там. А что тут? Давай подумаем, открой Google Maps рестораны. Google Maps. Мы прошли пол полцентра, наверное, с Вадимом Пешком. Весь. Весь центр, да. И решили вот здесь возле Троицкого, на площади, возле Бара Смена, есть заведение Мурмур. -мур». Мы никогда там не были, там никого нема. Пустые столики. Здесь. Это береза, кстати. Березка? Береза лаучи. Береза, лавч. береза лавч. Ага. Но там они, наверное, закрыли там, зимой. Вот Закрыто. Терраса, ага. Там вот сейчас сейчас, конечно, угу. там. Да. Мур-мур, ангелочек тут такой. О, елочку украсили. Да, -а -а -а. Да, мы вернулись. Да, да, мы вернулись. А тут хорошо никого нету. Мы вернулись. Не знаю, куда там, где нас не будет слышно с тобой. Не знаю. Вот туда, может быть. Вот тут никого вроде бы нету. А вот тут какая-то рекламка. А? Темно. Тепло. Темно. Добрый день. А можно стаканчик воды, будь ласка? Ой, дякую. Да, дякую. да, ну побачу. Я думала, это вино. Ой, дякую. Да? Да, Ага, это просто желание женщины, да, сразу выполняется? Как приятно, спасибо.